Вот такая вот комнатка на 3 дня. Чисто такой старинный дом. Действительно, не отель, ничего, а старинный дом деревянный. Вот. Вот это. Туалет и душ. Есть горячая вода. В коридоре вон, старое дерево. Так вот. Вид из окна шикарный. Вот он, рыцарь. Витражи, птички. Старое дерево. Человек сидит. Сразу и не обратишь внимания. Такой вот. А то добре, це має такий дух. Припарковались. Дальше идем. Очень много людей. Парковок много. Вот тут смотри, сейчас посмотрим. Вот такое вот озеро Око, морское Око. Билет. Билет купили, и мы в Татранском народном парке. Очень много людей. Небо такое все в барашках, рябое, в перемене погоды. Ну дай бог там подольше хорошей погоды. Вот в этом парке водятся медведи. Потом я читала там лоси, еще всякие олени. Уж лесник. Хорошие добротные мосты. А тут вот такие ограничения, столбики. Такие небольшие водопадики уже. Красота какая. Ой. Горы.
Якби не було, то Да, чистейшая вода. Там голова рыцаря. Голова, волосы направо идут, потом налево смотреть нос, губы, шея. Гора называется Гивонт. Столбики как ограничение. Очередной водопадик. Гора все ближе и ближе. Сидим немножко. Идти еще далеко. Привал. Сидеть немножко нужно. Тяжело идти в гору. Сейчас обратила внимание, что тут не здороваются туристы друг с другом. Не так, как в Германии. Открываются виды на горы. Поднимаемся выше, и горы лучше видно. Тут долина, в долине кафе. Тоже интересно, как они сюда забираются. Ну, в принципе, по этой дороге можно на машине приехать. Гивонт, гора 2,50. Мы пошли друга по 3 километра, 35. Ну, что-то не так. Вот так вот дорога пошла на Гивонт, на гору. Среди меня идет группа школьников. Тоже периодически останавливаются, отдыхают. Вот такие вот старинные дома. На этой долине там кафе должно быть открыто, не открыто. Эволюционарно. Цветик. Здесь хорошего. Вот нам наверх. Да. А вот водоспад. Вот сюда. Слава богу, не надо вверх лезть. Первый турист, который поздоровался. Надо говорить доброго. Дорога каменистая, но идти нормально.
Последние метры. Уже видно его. Перекус на фоне гор Гевор. На фоне гор Гевон. Очень маленькие дети и то ходят в походы. С коляской и то едут. Спускаемся вниз. С левой стороны вот такие красивые отвесные скалы. Вот отсюда очень красивый вид открывается. Ой, такой крутой спуск. И мы тут поднимались. Тут родник. Можно набрать воды. Что я сейчас и сделаю.